Да, черная дыра. И всем не привет, сегодня удивляйся. мы будем снимать жесткое обновление. И мы улетаем в Дубай. Да. И мы сегодня Извините, жестко что так долго не было видео, но опять потому что... заказать. Ну, Никита, не перебивай меня, пожалуйста, типа, ну, пожалуйста, типа. Окей, типа, не буду. Ну и типа, у мене довго не було відео, тому що я типа заболел, ну типа вот таке ось. Куда ты бежишь? Жо... Ну и мой телеграм-канале, я оставлю ссылку в описании, буде розыгрыш на такую сову. И маленькая рекламка. Подожди минуту. Подожди, а Roblox не крашнулся случайно? Крашнулся уже. Ё-моё! Ну ничего, в конце видео будет. Короче, мы хотим вам прорекламировать кое-что. Я-то знаю, что, а вы-то не знаете, типа. Ну, в конце видео, короче, у нього на каналі ви там буде бачити. Я його отмечу теж в описании. Все буде, короче, в описании, все, что надо. Ну, наверное, все, что надо. Да, что жопа была. Ну, с последнего видео посадки у меня тут чуть-чуть все поменялось. У меня тоже так нехило все поменялось. Не, ну... У меня чуть-чуть побольше изменения с моего последнего видео просадки. То есть... У мене тепер 3 гороха. У мене тепер 3 гороха. У мене теж супер 2 тривога. винограда. И кучу всего. Потому что я крутой. Наверное. Я знаю, який ти крутой. И но- раз снова через 6 минуток. И мы на миллисекунду увидим Луну. Останній раз. И типа, да. О, нет. Это не просто гнев. Ой, дискотечка. It's raining tacos from out of the sky. Tacos. Йо. No need to ask why. Just open your mouth. Давай конкретно посмотрим жесткого обновления. It's raining Ну tacos. и кто сейчас играет, я поздравляю. Может эти заметить, что-то будет типа. А мы сидим на приваточке, мы не идем на публичные сервера. Мы идем на приваточку жестко. А вообще микрофон работает. А вообще микрофон работает. А ББ не работает. Я не знаю, что мне говорить. Мы просто будем танцевать. А что в магазине? Стоп. О, через 10 секунд буде новый сок. Стоп, що? А, це арбуз. Здесь будет 3 тыквы, 3 штучки тыквы. Для квестика жестко. Нет, не буде тыква. Ничего не буде полезного. Так обычно. Ну подожди, после обновы у нас, а у создателей така традиція, що після обнови нам дається щось круте. Мне кажется, не полезно, не содержит. И в магазине оружия у нас тоже фигня. Как обычно. 4 минути лишилося. Що? Через 2 минути 30 секунд буде. Стоп, що? Буде пасхальне щось? Пасхальне чи скальне? Пасхальне. Що, Пасха возвращается? Да, уже лето. И, кстати, всех поздравляю с первым днем лета. И тоже всех поздравляют первым днем лета. Наконец-то этой учебы не будет. Мы завершили эту войну. Братья, мы выиграли эту войну. Да, мы выиграли против математички, против истерички, против училок. Короче, мы совершили эту войну, они сдались. Мы победили всех. Да. Да, мы выиграем всех нафиг. Мы теперь самые крутые в садику, йоу. Самый крутый.
О, буде якась анімація, кстати. Як в моєму першому відео. було Анімація. якось. Буде типа анімація, як помниш, з Chicken Jackie була анімація. А, анімація, ми якраз це заснімемо. О, да. О, да, попкорн. Гей. Я, кстати, хочу... О, 30 секунд і щось буде. Ого, опасненько. Это же Сигма Момент. Я уеду жить в Лондон. А, ой. Это Ладно, не сегодня так. никуда не еду. Что нафиг? А, сегодня я не уезжаю жить в Лондон. Я уеду жить в Лондон. Так, в этом... Не обращайте внимания на эти тыквы, это не квест. Что? Артем. А, опять 25? Да. А де пасхальний івент? Сказав, вже буде щось пасхальне, алло. Типа оце от ваше пасхальне, да? Ага. Угу. Ну, Прикольно. я буду танцювати. Скоро буде обновка. На перегреве. Я хочу залізти на цього діджея. А він прозрачний? Ну, продемонстрируй. Ні, він не прозрачний. Він прозрачний. Він не прозрачний. Я коли до неї дотронувся тоді, і я такий, літаю на Гаїті. Нікіта, а подивись, скільки буде обнова? Опа. Ми вже граємо в цей вираз за довбаний час, щоб тупо... 35 минут, через 35 секунд. М? Це коли оце диско пропаде, обнова. Ой. Пропаде сова. Ну и пока Артемка будет танцевать, я вам расскажу, что... Ну ладно, вы сами все увидите, не буду спойлерить. Ех, прощай, сова. Прощай, Прощай. єнот, прощай, єнот, якого я так і не вибив. 3, 2... Прощайтесь, Один. надо. Шо? Ого! Анімацію мені сюди на базу. Шо? Подожди. Опа! Шо? Ага. О, фермер. Давай, запопуй його. Опа! Ух ты ж. Ого. Че? Де я? Ого! Шо? Что нафиг? Так, а що в стопі? Ага. Щось буде через годину. Шо? Це буде... А уже ця штука. А, диви! У нас Наші- пчел крадуть! Валюті! Крадуть! Ні, вони не крадуть. Вони роблять наші фрукти. Ти поняв. Угу. І це, як я не ошибаюся, він носить оцей собі. Ой, яка сова, блін. Пчелі. Пчеловій королеві. Я не знаю, зараз подивимось. Може, написала. Вот І сюди. що? Блін, претензії якісь вроді би говорить. Ну, а друга кнопка що робить?
ти нажмеш одну кнопку, тут за 10 меда можна купити імена. Опа, я вже їй дав один фрукт. Вона мене там, що це? А, це... Опа. Ніфіга собі. А це, типа, це там будуть випадати... О, новий фрукт подсолнух. Де ти це взяв? Нікіта, фрукт? Чого до мене на базу прилетіла і там діла наробила. Надо вот цьому челіку давати фрукт. А, Я йому вже, я дав агроменний кокос, і я, ну не агроменний. Я йому дав... А там може бути максимальне число, якщо що. О, у мене манго. А у мене арбуз. Ладно, ми подождали обнову. І що нам надо сказати? Да, видео подходит к концу. Да, извиняюсь, что... Хотя... Да. Ну, я извиняюсь, что таке... Хотя, Артем Интумаха наш ужас не может заканчивать. Я заканчиваю видео.